Привет, малыш! Как ты думаешь, что это за такие квадратики с такими красными животными? А сегодня мы с тобой будем делать отпечатки вот такими. Вот такой принадлежностью. Это у нас черный цвет. Black color. Это у нас красный цвет. Red color. Это у нас зеленый. Green color. Ну и это у нас синий. Blue color. Давай же начнем. Давай мы начнем с вот этой птички. Смотри, какая она красивая. Вот, здесь показано, она красного цвета. Значит, мы будем ее делать красной. Берем. Хорошенечко макаем. Смотри, какая она у нас стала яркой. И прижимаем. Смотри, какая она красивая. А давай посмотрим, может быть, она еще получится. Да, но она здесь уже тускленькая. Но это она у нас очень четкая. Поехали дальше. Мы закрываем плотно крышечку, чтобы у нас не засохла краска. Дальше мы возьмем вот такого крабика. Нет. Дальше мы с тобой возьмем вот такую пчелку. Дальше мы с тобой возьмем вот такого жучка. Ой, он тоже красный. Ну, давай его сделаем лучше не красным, а вот таким черненьким. Кстати, давай проверим, черный это или синий. Макаем. О, смотри, какой он у нас стал. Ну и теперь прижимаем. Смотри, какие они у нас смешные. Давай еще сделаем третьего. О, ну а третий у нас уже совсем слабенький. Давай дальше. Только мы сейчас закроем крышечку и положим штампик. Дальше мы возьмем вот такую рыбку. Смотри, какая она у нас красивая. О, а теперь она у нас синенькая. Открываем и макаем ее. О, сейчас прижимать будем. Смотри, какая она яркая получилась. Давай сделаем еще. О, смотри, какой он у нас смешной. Какой длинный у него носик. Давай дальше. А сейчас мы выберем побольше картинку. Например, вот эту. Это у нас зайчики. О, а они у нас красные. Смотри, какой он у нас получился, совсем прямо красный. Ну давай прижимать. Ой, а он у нас какой-то тухленький. Ой, смотри, какой он у нас некрасивый получился. Давай протрем его салфеточкой. И попробуем еще раз. Давай прижимать. Ой, ну какой-то у нас совсем прямо он квадратиком получился. Жалко. Ну давай попробуем построить домик. Ой, ну что-то у нас не получилось. Сейчас давай сделаем звездочку. Она у нас зеленая. О, смотри, какая она у нас веселая получилась. Малыш, смотри-ка, а если мы попробуем сделать вот здесь красным, то тогда, наверное, у нас получится. Вот, смотри, какой он. Давай прижмем. Да, правильно, малыш. Нам надо было сделать так. Опа, смотри, какие они смешные. Два зайчика.
зайчика. Дальше мы возьмем крабика. Он у нас красный. О, смотри, какой он у нас яркий. Сейчас давай посмотрим, какой у нас получится. О, смотри, он улыбается. Ха-ха-ха. Ой. Малыш, а он у нас уже не дорисованный. Ой, смотри, какой у нас смешной двойной крабик. Так, дальше мы с тобой возьмем вот такого пингвиненка. Он у нас такой синенький. Опа, смотри, какой он смешной. Смотри, какой он у нас красивый. В наушниках. Видишь, какие у него наушники? Так, а дальше мы с тобой возьмем вот такого вот осьминога. И он у нас синий. Опа! Вот какой он у нас получился смешной. Как ты думаешь, сколько у него ножек? Правильно, 8. Так, дальше мы с тобой возьмем вот такую лошадку. Она у нас зелененькая. Давай будем прижимать. О, смотри, какая она у нас. Иго-го. И еще одна. Дальше давай вот такого слоненка. Он у нас будет синенький. Вот, смотри, какой он у нас смешной слоненок. И еще один. И третий. Так, а сейчас мы возьмем с тобой. Ух ты, что это такое? А, так это у нас мышка. Она у нас будет черненькой или даже серенькой. Так. О, смотри, какая она у нас смешная. О, и еще одна. Но она у нас уже не очень яркая. Дальше мы берем вот таких насекомых. Это у нас грибочек, улитка, паучок и даже гусеница. Ну давай все-таки их раскрасим. Пусть они у нас тоже будут яркие, яркие, как и все наши отпечатки. Опа! Ну-ка, смотри, какой он у нас веселенький получился. Вот. Дальше еще. Ой, смотри, ну он у нас уже не такой яркий. Так, а сейчас мы с тобой возьмем. Как ты думаешь, кого? Правильно, рыбу. Смотри, какие они у нас забавные, смешные. Они у нас будут синенькими. Макаем. Ой, что-то у нас не очень они стали синенькими. Опа, смотри, какие они у нас смешные. Ну-ка, если мы сделаем здесь. О, смотри, какие они. Так, ну а дальше у нас будет последний отпечаток. Ну
это у нас грозный лев. Вот, смотри, какой он у нас. И он у нас будет вот такого цвета. Ой, какой, как-то он у нас плохо отпечатался. Давай еще его макнем. Оп. Ну а теперь давай. О, смотри, какой у нас львенок получился. А давай еще сделаем. И еще у нас один получился. Смотри, какой он забавный. Смотри, малыш, какой мы с тобой сделали рисунок. Смотри, какой рисунок, малыш, мы с тобой сделали вместе. Здесь у нас есть и рыбки, и кролики, и даже пингвиненок, и осьминог, и даже лев. А попробуй сделать его сам. Может быть, у тебя даже получится красивее. А на этом у нас все.